Thank <laughs> you. 70 лет назад была сформирована эта авиационная часть. В 1943 году, самый сложный период Великой Отечественной войны, эта авиационная часть показала мужество и героизм. И мы, поколение сегодняшних спасателей, должны быть достойны памяти ветеранов. Наши ветераны сделали все возможное чтобы мы сегодня строили, развивали наше независимое государство Украина. К сожалению, время идет, и ветеранов становится все меньше и меньше. Сегодня требования президента Украины Виктора Федоровича Януковича оберегать память и относиться с глубочайшим уважением к ветеранам. Мы делаем все возможное, чтобы сегодня ветераны чувствовали нашу заботу, внимание. И прежде всего мы должны быть достойны памяти наших предыдущих поколений, показывая сегодняшней нашей деятельности профессионализм, порядочность, уважение к труду спасателей. Авиационные составляющие государственной службы по чрезвычайной ситуации – выполняет ответственную и очень приоритетную задачу в общем масштабе готовности к ликвидации по чрезвычайной ситуации. И авиаторы службы выполняют эту задачу эффективно и качественно. И не единожды показывали профессионализм, героизм и порядочное отношение к своему долгу. Сегодня требования президента Украины максимально выполнить задачу по защите населения и территории от чрезвычайной ситуации. Мы сделаем это. Мы выполним эту задачу. Уважаемые ветераны, уважаемое сегодняшнее поколение спасателей, благодарю вас за работу, благодарю за память, Честь и слава нашим ветеранам и уважение к сегодняшнему поколению спасателей. С праздником вас! Спасибо вам огромное, низкий поклон. Хочу пожелать всем здоровья, долголетия, активного долголетия, хорошего настроения. Заходили. Ми знаходимося на території новоствореного музею до заснування України незалежної. Тобто всі документи, всі факти, які були в прізвищах, все на російській мові робиться. І далі, коли в нас йде Україна Незалежна, все пішло українською мовою. Це поетапно, опять І від заснування і... Винесення прапор, подивіться, не ви веш... І далі йде тяжка наукова і звичайно. Так, так, так. Подякувати командирам, як є автором цієї позиції. Але допомога є.